Это оружие пока не использовалось ни в одной войне. Его история только начинается. Но все, кто видел его боевую работу, говорят о нем с восхищением. Новейший зенитно-ракетный комплекс «Панцирь С-1» заступает на боевое дежурство. Универсальность, мобильность, небывалая огневая мощь и высочайшая точность. Вот качества, которые отличают самый совершенный в мире ракетно-пушечный комплекс ПВО «Панцирь С-1». В чем секрет чудо-машины, которая с легкостью сбивает крылатые ракеты и наглухо закрыла мертвую зону ПВО? Попробуем разобраться вместе. Охотник за томагавками. Ночью 17 января 1991 года весь мир впервые увидел войну в прямом эфире. Американские журналисты вели прямые репортажи о бомбардировках Багдада с верхних этажей своих гостиниц. В ходе международной операции «Буря в пустыне» военные объекты Ирака уничтожались американскими крылатыми ракетами «Томагавк». На предельно низких высотах, на огромной скорости, эти самонаводящиеся ракеты со стопроцентной точностью находили свои цели. Любые средства ПВО против них были бессильны. Летят такие цели на высоте от 3-5 метров над поверхностью воды. Скорости достигают до 500 метров в секунду. Так вот, малые высоты, малая отражающая поверхность, большие скорости – это проблема с точки зрения и обнаружения, и сопровождения, и поражения. В последний год существования Советского Союза в Тульском КБ приборостроения начались работы над фантастической машиной, способной отражать массированные налеты сверхзвуковых крылатых ракет. Инициатором проекта стал знаменитый военный конструктор Аркадий Шипунов. Он был уверен, что знает рецепт уничтожения крылатых ракет. Возникла идея определенной универсальности. То есть в зоне до 20 километров мы должны сбивать любые цели. Это не только самолеты и вертолеты, это все пройденный этап. И не только томагавки. Но перспективы проекта казались фантастикой еще и потому, что в первой половине 90-х годов у нового государства, Российской Федерации, просто не было денег на военные разработки. Новое оружие тульские мастера создавали практически за свой счет. Тем не менее, через 4 года опытный образец комплекса «Панцирь» был впервые показан публике на международном авиасалоне «МАКС» в городе Жуковский. В боевые возможности комплекса, заявленные на стенде, специалисты отказывались верить. В данном классе комплексов ему нет равным, что он как бы создает предпосылки, что эта система будет востребована еще долгое время. Но по нашим оценкам это еще 25-30 лет. Но реальные боевые возможности «Панциря» в те дни никто так и не увидел. Российская армия от комплекса отказалась. Это решение военные объяснили тем, что новый комплекс не мог вести огонь в движении. Казалось, что история «Панциря» закончена. Однако 5 лет спустя тульские оружейники неожиданно получили многомиллионный заказ из Объединенных Арабских Эмиратов. Невероятно, но заказчики хотели купить фактически несуществующее оружие. Покупатели, они ведь тоже умные стали, они разбираются в технике, и плохие системы они не закупают. Таким образом, можно считать высокой оценкой, что мы смогли продать за рубеж наши системы с учетом большой конкуренции. Арабские заказчики готовы были закупить 50 комплексов «Панцирь С-1» на сумму свыше $700 миллионов. Но непременным и, казалось бы, невыполнимым условием контракта было улучшение основных боевых характеристик. Практически речь шла о создании нового комплекса. Если вот изначально там дальность и зона поражения этого комплекса была 12 километров, то вот к концу 1999 года эта характеристика была увеличена до 20 километров. В июле 2006 года личный состав полигона Капустин-Яр в Астраханской области несколько дней находился в состоянии повышенной готовности. В эти дни проводились сложнейшие боевые испытания нового зенитно-ракетного комплекса «Панцирь С-1».
По правилам испытаний, точное количество целей, место и время их появления для конструкторов должны были оставаться тайной. Неожиданно радары «Панциря» зафиксировали сразу 13 условных целей. Первые были поражены ракетным залпом на расстоянии свыше 15 километров. Однако несколько целей условного противника все же прорвали ракетный кордон и вплотную приблизились к стрельбовым позициям. Но на этом рубеже по ним был открыт огонь из двух 30-миллиметровых автоматических пушек. Некоторые, вот, находясь вот на таком примерно расстоянии, просто приседают, когда работают вот эти пушки. А вот эффект от стрельбы, он создается такой, вот, когда вот от забора отрывают доску со скрипом, если вы уже слышали, вот такой примерно звук. В небе над полигоном разразился огненный шквал. Все 13 условных целей были уничтожены. А на земле ликовали и российские конструкторы, и арабские заказчики нового оружия. Представители вооруженных сил Объединенных Арабских Эмиратов, когда увидели результаты стрельбы по малоразмерной цели ракетным каналом, они, конечно, были просто изумлены. Они все встали, захлопали в ладоши, сказали, что мы подобного никогда не видели, даже не могли об этом мечтать. Вскоре на удивительные комплексы ПВО «Панцирь-С-1» стали поступать заказы сразу из нескольких ближневосточных стран. Однако по-прежнему оставался нерешенным вопрос, нужен ли «Панцирь» для защиты российского неба. ГШ. Этой аббревиатурой отмечены 38 образцов военной техники от пистолетов до зенитных комплексов. И практически о каждой разработке конструкторского тандема Грязев-Шипунов всегда говорят как о шедевре. Но гении всегда опережают свое время. И в случае с комплексом «Панцирь» эта прописная истина обернулась долгими годами ожидания. Понадобилось 15 лет, чтобы эта уникальная машина встала на боевое дежурство. Охоту за томагавками комплекс «Панцирь-С-1» может начать на полном ходу. Глаза комплекса, радиолокатор «Шлем» в постоянном режиме прощупывает небо на расстоянии свыше 30 километров. Система управления, как мы ее называем, интегрированная радиолокационно-оптическая с элементами искусственного интеллекта. После обнаружения цели вплоть до момента ее уничтожения радиолокатор будет непрерывно держать в поле зрения до 4 крылатых ракет, даже если они движутся со скоростью 1000 метров в секунду. На обработку данных и выдачу автоматической команды на старт уходят доли секунды. В этих скромных по размерам контейнерах первый огненный аргумент охотника за томагавками. 12 сверхзвуковых зенитных ракет, которые в радиусе 20 километров могут поразить любую воздушную цель, от крылатой ракеты до самолета. Двухступенчатая гиперзвуковая ракета «Панциря», ведомая автоматикой радиолокатора, взрывается на расстоянии 9 метров от цели. Облако из 1000 стальных стержней разрывает в клочья любой воздушный объект. Но при массированной атаке остается шанс, что часть ракет все-таки прорвется в так называемую мертвую зону. И если по какой-то причине цель не сбита, то в ближней зоне еще и дострелять пушками. Это обеспечивает высочайшую вероятность поражения. Она составляет обычно близкую к единице вероятность. Сдвоенные стволы 30-миллиметровой пушки посылают навстречу цели 2 тонны раскаленного металла в минуту. Это второй огненный аргумент охотника за томагавками. Конструкторы специально добивались такой фантастической скорострельности, свыше 2000 выстрелов в минуту. В полете патроны рассеиваются. И таким образом навстречу цели устремляется облако раскаленного металла, которое со стороны выглядит как огненный фейерверк. Непосредственным предшественником «Панциря» была Тульская Тунгуска. В 70-е годы она создавалась как самоходный комплекс прикрытия войсковых колонн на марше. Основной потенциальной целью для Тунгуски в то время представлялись американские штурмовые вертолеты «Хью Кобра» и «Апачи». Что стало уже совершенно актуальным, поскольку в это время уже прошла Третья арабо-израильская война, в которой Израиль очень удачно применил противотанковые вертолеты и там погромил жуткое количество танков, фактически не испытывая сопротивления.
Именно на платформе комплекса Тунгуска Грязев и Шипунов впервые совместили ракетную и пушечную установки. Если разделить пушечное и ракетное вооружение по отдельным единицам, то нужно для страны тогда делать вдвое больше установок. Одни будут артиллерийские, другие ракетные. А мы же предлагали сделать это все в одной машине. Они, кстати, разделены временем и пространством. Когда работает ракетное вооружение дальнего действия, там пушки молчат. Они эту дальность не могут обеспечить. Задачи убийцы вертолетов в Тунгуске ограничивались прикрытием сухопутных войсковых колонн на марше, а зона поражения целей ее ракетами не превышала 10 километров. Но в 80-е годы это было революционное техническое достижение. Это единственный комплекс в мире, который обеспечивает боевую работу пушечным вооружением в движении, то есть в сухопутных войсках и до сегодняшнего дня. Зенитных средств, которые обеспечивали прикрытие подвижных танковых колонн в движении, их просто нет. Комплекс «Панцирь» унаследовал от знаменитой тунгусской универсальность и мобильность. Его башня легко может быть размещена на кораблях для защиты от воздушных атак. Вариант установки на колесной базе можно в кратчайшие сроки перебрасывать для прикрытия любых стратегических объектов. При необходимости скорострельные пушки «Панциря» прямой наводкой поражают даже легкую бронетехнику противника. Две пушки с общим темпом стрельбы 10 тысяч выстрелов в минуту. То есть в 1 секунду 160 выстрелов. Вот вы представьте, секунда 160 выстрелов 30-миллиметровых снарядов. Тактически управляемые ракеты Грязев и Шипунов разрабатывали еще 40 лет назад при создании целой серии противотанковых комплексов. Точные выстрелы тульских фаготов, конкурсов и корнетов в многочисленных военных конфликтах не раз становились причиной международных скандалов и санкций со стороны Государственного департамента США. Систему противотанковых комплексов «Фагот», «Конкурс», «Метис». Но «Метис», я считаю, это тоже достижение, которому нет равных в мире. Это простейший по своему составу комплекс, но который не имеет никаких изъянов с точки зрения эффективности и точности. Сдвоенную 30-миллиметровую пушку «Панциря» сегодня можно увидеть на новой бронетехнике. На российских боевых вертолетах Ми-28 и «Черной акуле». На всех истребителях, вплоть до самолета 5-го поколения Т-50. Кроме непревзойденной боевой мощи, авиационная пушка Грязева-Шипунова обладает удивительной надежностью и долговечностью. По своим характеристикам, ее предшественницей является знаменитая авиационная пушка ГШ-23. Эта пушка самая надежная в мире. Дальше вообще авиация поставила задачу таким образом, что авиационная пушка должна иметь 0 отказов. То есть вот при периодических испытаниях на полную живучесть не должно быть ни одного отказа. 0 отказов. Воплотив множество своих идей в комплексе «Панцирь», Грязев и Шипунов создали оружие стратегического значения для единой системы ПВО. Эта система представляет собой стройный комплекс взаимодополняющих вооружений. Компьютерная графика дает представление, как в случае массированной ракетной атаки в ближнем космосе на перехват сначала стартует противоракета системы ПРО. На высотах менее 400 километров небо России прикрывают зенитные комплексы С-300 и С-400. Такой подход позволяет минимизировать всю систему ПВО. Но мы считаем, что это должна быть система С-300 в своем развитии, там С-400 или еще как она будет называться, которая предназначена для поражения целей на очень больших дальностях. На расстоянии в 30 километров огненный заслон готовы выставить ракеты комплекса «Бук». На высотах от 5 до 10 километров небо контролирует комплекс «Тор». И лишь в случае прорыва самолетов и ракет на сверхблизкую дистанцию начнут работать комплексы «Панцирь». Азимут 30, дальность 45, высота 2. Вижу цель.
Захват. Цель уничтожил. Расход 1. Эта система ПВО ближней дальности, ну, она уже по дальностям-то получается средней дальности. Это «Панцирь». То есть вот две эти системы, они, собственно, накрывают все потребности ПВО. Вскоре новые машины встанут на боевое дежурство в непосредственной близости от позиций комплексов С-400. И тогда мертвая зона в системе российской противовоздушной обороны перестанет существовать. Когда Наполеон высадился в Египте, он с изумлением заметил, что от былого величия этой страны остались только пирамиды и печи для жарки цыплят. Состояние армии определяет степень величия любого государства. 9 мая комплексы «Панцирь» впервые пройдут торжественным маршем по Красной площади и прямо с парада заступят на боевое дежурство. Для многих станет откровением, что советская конструкторская школа, воплощенная в новейших разработках военной техники, до сих пор существует и обеспечивает высочайшую обороноспособность России.